Значит, здравствуйте, господа, всем добрый день. Продолжаю небольшую запись, небольшой ролик сделаю сейчас по поводу своего патруля. Значит, что я хотел бы сказать, этот ролик посвящен будет замене опор рамы между кузовом и рамой. Я поменял их немножко раньше, буквально недели 2 назад. Вот. Проблема была такая. Постоянный стук, что-то стучало в подвеске. Все искали подвеску. Много чего сделали, лишнего ничего не сделали. Вот. Но все закончилось тем, в конечном итоге, что мы поменяли опоры между кузовом и рамой. И в итоге стук пропал. Вот я много роликов всяких смотрел, там люди мучаются, ищут амортизаторы, что-то еще. Сразу скажу, если машина прошла больше 100 тысяч, а тем более 200, а у меня больше 200 тысяч прошла машина, меняйте на патруле опоры, даже не задумывайтесь. От результата вы будете очень довольны. Тут 6 точек. 6, да, Саша? 10. 10 точек, нет, 6, 12 опор. Да, 12. Две не надо, пятые по счету менять не надо. Вот, потому что, они там такие условные, просто подкладки, мученически их откручивать, они около заднего моста. Не надо, 5-й ряд менять не покупайте. Покупайте, значит, 6 рядов без 5-го. Вот. Говорить о том, как я менял, я не буду. Сейчас мы открутим один болт, который еще старый. Сейчас мы поставим новый. Саня, открути, пожалуйста. И покажи нам этот болтик. Вот сейчас мы его поближе посмотрим. Вот характерно видим, что болтик у нас очень уставший. То бишь, вот даже в середине видно, что тут даже нет металла где-то, то есть он тонкий, изначально уже тонкий. Вот. Мы сумели открутить такой болт. Сразу вам посоветую, кто будет работать с этим вопросом, да, не горячитесь. Сначала болт закрутите, потом потихоньку открутите. Закрутите, открутите, закрутите, открутите. При помощи, скажем, газового ключа можно подержать опору, и вы открутите, поверьте. Вот будете спешить, сломаете и будете мучиться. Вот наш вам совет. Значит, все болты я посадил здесь на мовиль, на обычный мовиль. Вообще всегда поступаю всю свою жизнь таким образом. Вот сейчас поменяю болты, поставлю на обычный мовиль. Так что вот такой короткий видеосюжет, вот, который, в общем, сэкономит многим патрулистам нервы и время, и поиски стуков. Обращайте на опоры между двигателем, между кузовом и рамой. Очень важно, особенно на патруль Ю-61. Спасибо.